Опять у нас каток Volvo. Странно работает двигатель. Я уже за кадром к нему подключился. Вот мы слышим, да? Выключаю второй цилиндр. Все, тишина. То есть или зазоры клапанов, или форсунка. Но начать нужно с зазоров клапанов и с регулировки. Обратно возвращаю второй цилиндр. Пошел стук. Ну что, подняли клапанную крышку. Смотрю зазоры клапанов на втором цилиндре. А тут вот, ну, миллиметра 3 по примерным прикидкам. Сейчас попробуем исправить, завести, послушать. А по-хорошему надо клапана по уму отрегулировать все. Короче, вот этими руками была произведена экспресс-регулировка зазоров клапанов. Стук прошел. Варварство, конечно, наспех так делать все. Но приходится. Куда деваться. Ну, каток работает более-менее нормально. По-хорошему клапана все равно регулировать надо на остывшем моторе и по норме. А то я так плюс-минус автобусная остановка сделал зазор 0,5 на выхлопе. Ну так по памяти помню, что все каменцы там в районе 0,45, 0,5, 0,55. Взял среднее, отрегулировал. И как бы стука меньше стало гораздо. Но он все равно присутствует чуть-чуть. Цик-цик-цик-цик. Это надо в спокойной обстановке регулировать. А не так, что когда вот-вот надо в садик бежать и так далее. Всем пока. На этом пока все.